возраст какой? У меня 80. Вы уж сколько пользуетесь? Года 4 им, да, этим аппаратом? Да, года 4. И ваша супруга также пользуется, да? Да, и супруга тоже пользуется. А скажите, пожалуйста, вы вот начали пользоваться, у вас проблемы с чем были? Ну, дело в том, что у меня, в общем-то, так и печень, и почки что-то было такое, вроде тоже нормализовалось сейчас. А у супруги что было? Супруг, знаете, что там, это самое, ну, в общем, лучше стало. У нее кашель был вроде, ну, это сразу отошло это вот все. А вы почувствовали, что вот работоспособность повысилась, лучше больше стали делать, успевать? Да, конечно, сразу ощущается. Вы дышите регулярно, каждый день, да? Вот? Нет, не каждый день заболеем, так дышим. Конечно, лучше не пропускать, но что делаешь? Жизнь такая. Как вот ваше мнение, вот если бы не тренажер, то у вас как вот по-другому все было бы в состоянии здоровья? Конечно, конечно. Намного хуже было бы. Намного бы хуже было. Ну хорошо, ладно, все, спасибо. Ага. До свидания, все хорошо. До свидания.